Всем привет! Рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня предлагаю нарисовать портрет вот такой прекрасной девушки. Для этого нам понадобится бумага, простой карандаш, стерка или клячка. Фотографию прикреплю в материалах к этому видео. Итак, лицо девушки я разделила на 3 части. Эти же части я откладываю на своем листе. Дальше я измеряю, какое расстояние остается от края лица до начала крыльев носа. Чтобы вам удобно было измерять, можно фотографию распечатать такого же формата, как и лист, на котором вы рисуете. Тогда можно не отмерять соотношение сторон, а откладывать сразу же значения, которые вы получаете при измерении фотографии. Итак, я измерила расстояние и откладываю ширину носа. От этой ширины носа я провожу вверх 2 вертикальные линии. Это будет у нас начало глаз. Дальше смотрю на референсе, где примерно проходит линия начала глаз, и также откладываю ее. По правилам ширина носа равна ширине глаза, поэтому я измеряю ширину носа и откладываю эту ширину там, где у нас будут глаза. Между глазами у нас должен располагаться еще один глаз. Карандашом измеряю наклон бровей и откладываю его на листе с одной и с другой стороны. Вообще лучше все делать сразу симметрично, чтобы потом у вас не возникало проблем. Я пытаюсь повторить форму бровей, форму носа и форму глаз. Нос начинаю рисовать с пимпочки, потом аккуратно дорисовываю крылья носа. Обязательно смотрю на референс, смотрю, какая форма у крыльев носа и ноздрей. Намечаю форму правого и левого глаза. Также при рисовании глаз не забывайте, что глаза не плоские, они не похожи на глазки, как у рыбы. У нас обязательно есть толщина верхнего и нижнего века. Зрачок находится строго посередине и строго круглой формы. Дальше отмечаю линию губ. Можно заметить, что если разделить нижнюю часть лица пополам, то линия губ будет чуть-чуть выше серединки листа. Чтобы найти уголки губ, я провожу вертикальные линии от начала радужки глаз. Обозначила границы губ и пытаюсь повторить форму самих губ.
Дальше прорисовываю форму лица. На референсе заметно, что ширина подбородка равна ширине губ. Следом рисую ухо. Можно заметить, что начало уха у нас расположено на кончике брови, мочка уха расположена чуть выше кончика носа. Рисую форму прически. Я не повторяю ее точь-в-точь, а отмеряю приблизительные значения. Когда рисуете волосы, используйте линии разной толщины. Так волосы будут смотреться живее. Дальше начинаю уточнять детали. При рисовании первого наброска не стоит сильно нажимать на карандаш, потому что в процессе рисования, как правило, приходится еще часто что-то подтирать, что-то изменять. Если сильно будете нажимать на карандаш, потом его будет сложно тереть и будет много грязи. Пока не наберемся достаточно опыта, перерисовывать несколько раз свой набросок – это вполне нормально. В дальнейшем уже, конечно, будем сразу замечать все какие-то основные опорные точки, основные части лица, пропорции, и все будет гораздо проще. Уточняю форму носика. Когда рисуете нос, не прорисовывайте спинку носа полностью. Можно отрисовать только нижнюю часть – кончик носа, крылья и ноздри.
То же самое, когда рисуете губы, не стоит одной сплошной чертой рисовать всю линию губ. Так губы смотрятся вырезанными и какими-то мультяшными. Достаточно прорисовать середину линии губ, начало немножечко в середине. Я очень люблю законченные скетчи, чтобы они выглядели как полноценные портреты. Поэтому я стираю верхний слой карандаша и заново прорисовываю все. Это уже окончательный вариант, поэтому стараюсь все сделать четко и аккуратно. Когда рисуете брови, необходимо помнить, что все волоски стремятся к кончику брови. Если хотите, чтобы ваши брови выглядели более живее, можно добавить такие выпадающие волоски. Когда рисуете реснички, старайтесь делать их не похожими на забор. Достаточно делать линии разной формы, ширины и толщины. После того, как я нарисовала один глаз, я сразу же начинаю рисовать второй. Закрашиваю ноздри и обозначаю блик. Также на кончике носа можно аккуратной тоненькой черточкой обозначить тень. Выделяю уголки губ и середину линии рта. Обязательно смотрю на референс и сверяю, как там идут линии рта и как расположены губы. У девушки заметна небольшая асимметрия губ. Я сделала ее чуть побольше, так как так, мне кажется, портрет выглядит более интересным и запоминающимся. Закрашиваю зрачки и можно сверху по радужке обозначить легкой штриховкой тень. Также штриховкой обозначила тень на кончике носа. Прорисовываю овал лица. Повторю еще раз, что когда рисуете волосы, старайтесь делать линии разной длины и толщины. Так волосы будут выглядеть живее. Также на прическе можно добавить разные выпадающие волоски, что тоже придаст живость вашему рисунку.
штриховкой обозначаю самые темные места на прическе. Ну что, друзья, наш портрет готов. Надеюсь, у вас все получилось. Если рисовали вместе со мной, выкладывайте свои работы и отмечайте меня. Ссылки на социальные сети есть в описании. Жду ваших работ и комментариев. Пока-пока!